Веди меня, рикша, до Агры, даю изумруд. Посмотри, как сверкает, как глаз нападающей кобры. Довези меня, рикша, я в этом Джайпуре умру. От тоски по прекрасному, рикша, я знаю, ты добрый. В Агре люди темнее, но меньше под кожей греха. В Агре ауры чище, хоть Библией мерь, хоть Кораном. И нетронутый солнцем стоит над рекой Тадж-Махал. Белый-белый, как плечи несчастной принцессы Дианы. Инкрустаторы-персы вживили в фасад сердолик. Первобытные сверла в шлифованный мрамор вонзая. Император был очень умен и, конечно, велик, но повысил налоги в стране ради этих мозаик. Не суди его, рикша, ведь был император влюблен. Был он трижды женат, но одну почитал среди прочих. И страну разорил, но страну разорил для нее. Для ее усыпальницы, рикша, ты чувствуешь почерк. Довези меня, рикша, мне хочется эту любовь. Ощутить всеми пальцами, утром мы будем на месте. В этом нищем Джайпуре все чувства со вкусом бобов. Никакой камасутры, а только тычинка и пестик. Довези меня, рикша, даю еще пару монет. Если купишь свой опиум, станешь силен и вынослив. Счастья хочется, рикша, большого, которого нет. Счастья хочется, рикша, сейчас и нисколько не после. Но поморщился рикша, властитель подобен рабу. Если речь о любви, но любовь не потрогать руками. Драгоценные камни на самом роскошном гробу. Только камни.